Когда-то, поменявшие жизнь на тишину, они не думали, что мы настолько глупые. Так быстро позабудем про войну, и вновь начнутся будни боевые. Когда-то, думая о близких и о народах, что были в плену, всей грудью защитив отчизну, они не думали, что их не так поймут. Они не жаждали наград за героизм. Они не ждали лавров и признаний, лишь только капли понимания и уважения к погибшим и живым. Они хотят, чтобы их заслуги помнили, не растеряли гордость за страну, чтобы были человечными, свободными, чтобы были русскими, как в старину, отважными, веселыми и сильными, чтобы была с мужчиной рядышком жена, чтобы были мы душой красивые, и ребятишек комната полна, чтобы жили в счастье, проживали вместе горести, чтоб радостным казался белый свет, чтоб жили просто мы по совести, отсутствие войны считая главной из побед. Не променяйте мир вы на войну в угоду собственным амбициям. Ведь счастье, оно любит тишину и холодно к ущербным принципам. 6 мая 2016 год.